Жодного дня без добрих справ. І ми продовжимо наш шалений марафон, який скінчиться тільки після нашої остаточної перемоги. До нас приїхали наші хлопці в Бахмутський напрямок, п'ята штурмова Хайловченка. Ми вчора закрили їм збір на автівку. На Ніву ми з нашими друзями, з нашими партнерами. Привіт всім, всім, хто долучився. Зараз ми її будемо з вами дарувати, але окрім цього, ми передаємо хлопцям. Що ми передаємо? Ми передаємо легкі спальні мішки, ми передаємо волокуші лелека, ми передаємо ноші, ми передаємо рюкзак, ми передаємо 10 аптечок з турнікетами, ми передаємо мусорні пакети, карімати від комарів, павербанки. 6 штук, 5, 5 штук енергетики, продукти харчування, сухі душі, шкарпетки, труселя. Що ще там все? ну В основному все. Що там, що там? ну Також тобі О, консервочки okay. yes. медицини. Дякуємо кожному, хто долучився до наших добрих справ. Дякуємо кожному, хто має добре тепле серце. Разом з нами допомагає нашим героям. Я дякую від нас, від хлопців. Вони в нас дуже скромні, трошки, да? трошки скромні, але вони знаходяться в самому пеклі. П'ята штурмова знаходиться. Це Кліщеївка, Іванівське, це дуже спекотні е, населені пункти. Там не просто гарячі, там справжній ад. Всім хочу сказати, дякую, бандію, братікток. За те, що допомагаєте, долучаєтесь до зборів. Всім велике дякую. 5 штурмовий, третій батальйон, 8 штурмова рота. Всім дякую. Але це ще не все. Не виключаємося. Я зараз при... принесу прапор. Ми все зробимо швид, швидко ми зараз розіграємо прапор від п'ятої штурмової та шеврон, а потім підемо дари дарувати автівку. Одну збір на п'яту штурмову на автівку. Ми її зараз будемо дарувати. Але мы должны были провести разъезд. О 10 вечера проводим его. Зараз 5. Вот же, Оже, смотри, какая твоя задача. Листай пальчиком, я буду держать прапор, а ты не видишь. Давай. Ты не бачишь и листай. Листай, листай. Туда, Туда обратно. Сюда, да. да, да, листай. Получается? Да, да, получается. <свят> Татьяна Руленко. Татьяна Руленко, 90 гривен до нас, 0030. Татьяна Руленко, я в нас в эфире. Вы где, люди? Вот и тут пишет, вы где? Плюс-плюс, есть. есть, есть, Татьяна. Давайте, Тикток. Видите, Танюша, в левом верхнем углу есть конвертик. Это вам спасибо от нас пацанами. Шеврон вам подпишем. В левом углу есть конвертик. В нем находится мой номер телефона. Прямо сейчас скидывайте. Подержи. Вот так. Вот так скидывайте. Делайте скриншот. Направно на нас двоих. Сделайте скриншот вот так. Сделали? Донат ваш в 0,030, 90 гривен. Скидывайте мне на WhatsApp скриншот доната и скриншот нашей фотографии. И, и, и напишите, и напишите шеврон. Все, с нас шеврон. Танюш, мы вас поздравляем. Следующий разыграем. Разыграем теперь прапор. Пацанам надо уже ехать, тем, кто в машине, тем, кто здесь. Давай, я держу, а ты разыгрывай правую. Листай. Мальчик, девочка. Мальчик, девочка. Ближе подходи, не стесняйся. Андрей Сысоев постоянно донатит. 681 гривна. Андрей Сысоев. Давай, вот тикток. Андрей Сысоев. Часто в эфире, постоянно донатит. Андрей Сысоев. Хотелось бы, чтобы вы были, конечно. Очень бы хотелось. Андрей. Ну как так, блин, целыми днями в эфире? Юху, Надя. Да, он постоянно, девочки, он постоянно донатит. А винвисковый вообще прикольно. Может, Света нет? Может. Я знаю его. Если знаете, наберите. Ну, я это в рамках исключения. Если он военный, я буду рада, если этот прапор достанется. Он очень много донатит. Да, и все знают, что он военный. Ребята, да, давайте с вами решим. Вот давайте с вами решим сейчас в ТикТоке. Андрей донатит постоянно, он в эфирах постоянно. Мы прапор переигрываем или оставляем ему? Вот как вы скажете, переигрываем или ему? Залышит ему. Все пишут, залышит и Андрею прапор. Андрей Висковый, который постоянно в день донатит. По несколько раз и большие донаты. Для таких же пацанов, как он. Я с ним постоянно ругаюсь. Я его лично не знаю. Но ругаюсь с ним постоянно. Потому что он военный. И я хочу, чтобы донатили гражданские. Все пишут. Все пишут. Нет ни одного переигрывать Все пишут ему. Вот же. Прапор 5 штурмова. Татарин, передаем привет. Андрей, Сесов, мы тебе передаем витание. Витаем, ты выиграл прапор. Сегодня вечером ты по-любому будешь с нами в стриме. Еще по-любому. Если ты не на позициях. И мы тебе, и тебе его перешлем потом. Мы тебя любим. Пятая штурмовая. Ну все. Ой. Ну что, пошлите отдавать теперь машины. Прапор мы оставляем Андрюхи. Идем на